Здравствуйте, уважаемые козероги! Рада видеть вас всех на канале Ангел Таро Прогнозы. Меня зовут Наталья. Я предлагаю вам сегодня экспресс-расклад на тему, что случится скоро. Напоминаю, что расклад онлайн общего характера. У каждого может проиграться абсолютно по-своему. Все зависит от той ситуации, в которой вы находитесь. Ну а также благодарю всех, кто подписан на канал, кто ставит лайки и оставляет свои добрые комментарии и пожелания. Спасибо большое. Сегодня будет две колоды, основная и дополнительная. Сейчас я выкладываю расклад, потом буду считывать для вас информацию. Итак, на дороге, на пороге стучит, гремит, дверь открывает, на порог ступает. Все, расклад готов. Давайте смотреть. Смотрите, на порог ступает, то есть это практически вот-вот свершится, 2-3 дня. Это карта старшего аркана Шут, это зарождение чего-то нового, кто-то собирается в путь, дорогу, путешествие в те места, где вы еще не бывали, у кого-то начало новой ситуации, дела, проекта. Для женщин может указывать на беременность, а для всех вас, конечно, зарождение чего-то нового с нуля и освоение, это может быть даже учеба. Но вы открыты, вы оптимистичны, может быть, здесь присутствует какая-то у вас наивность, да, склонность фантазировать. Будьте начеку и при поступлении любой информации все-таки все проверяйте. Опирайтесь на конкретные факты и аргументы. И не поступайте импульсивно, чтобы не совершить каких-то неправильных шагов и действий. Потому что шут – это может быть самонадеянность какая-то, наивность, непредусмотрительность. Будьте осторожны. Ну а также это карта молодой энергии. Может быть, у кого-то уже рождение ребенка, который требует большей заботы, ласки, внимания. Также здесь у кого дети и внуки, процесс развития, конечно, воспитание, передача опыта. Давайте посмотрим, в какой мере, с кем и с чем связано у нас этот нулевой аркан. Пятерка жезлов, какая-то ситуация, новая борьба, конкуренция у вас, и вы будете отстаивать свою позицию, право и место под солнцем. Может быть, какие-то трудовые свои обязательства выполнять или сохранить то, что принадлежит вам по праву. В отношениях не переусердствуйте, палку в личных отношениях не перегибайте, чтобы не развязать конфликт. Теперь мы посмотрим дверь, что открывает, да, какое событие, это уже в течение недели произойдет. Четверка. У нас мечи, это карта стагнации. Пауза будет взята. Может быть, нужно восстановиться, реабилитироваться. Если рождение ребенка, то, конечно, нужно восстанавливать свое тело, организм. Это женщин касается в большей мере. Ну а в целом, да, вот этот тайм-аут можете вы все взять. Где-то кто-то в работе, где-то кто-то в отношениях. Период подумать, глубоко поразмышлять над тем, что произошло, над тем, что у вас сейчас в жизни происходит, и спланировать что-то новое для себя на будущее. Не время паниковать, даже если вы выпадаете из какого-то потока, а время, наоборот, воспользоваться шансом, восстановиться, накопить свои силы и сбалансировать себя. Давайте посмотрим, с кем и с чем связано будет такое положение дел. Карта умеренности. Смотрите, да, действительно будет какой-то застой, может быть. Но и обе карты говорят о том, что вам нужно перестать кого-то или что-то контролировать, кем-то и чем-то управлять. Делайте все неторопливо, там, где нужно, идите на компромиссы, проявляйте больше милосердия, милотворческого какого-то такого положения дел. То есть вот это все вам нужно сделать так, чтобы у вас была жизнь по потребностям, чтобы все соответствовало именно текущему положению дел, чтобы вы вели разумное хозяйство, чтобы у вас был баланс между вашими заработками и вашими тратами. Вам нужно избавляться от противоречий и какого-то сопротивления. Дальше давайте посмотрим, что у вас гремит, то есть совсем близко, и в течение 2 недель это точно произойдет. Карта старшего аркана Маг. Ну вот смотрите, здесь у вас была стагнация, вы отдохнули, вы восстановились, и вы будете действовать буквально активно, потому что
Маг, он уже предусматривает проявление волевого начала, проявление инициативы с вашей стороны, знаете, импульс какой-то будет, действие, знаете, прилив творческой энергии. Это карта мастера, то есть можно сказать, что вы действительно наделены какими-то талантами, способностями, используете это все. Эта карта выражает саму идею, саму мысль, слово, желание формировать события, будущее свои. Ясно одно, что вы проявите лидерский характер и будете заниматься тем, что действительно у вас хорошо получается, что вам подвластно. Кроме этого, вы не против обучения, вы способны улучшать все свои навыки, все свои умения и достигать, вот знаете, баланса между вашим внутренним состоянием и внешним своим проявлением. В общем, учитесь, повышайте мастерство, вот это все вам пригодится. Если вы все-таки себя таким человеком не считаете, то в вашем окружении будет сильная личность, которая будет влиять и воздействовать на вас, поведет вас за собой, впечатлит. Смотрите, чтобы этот человек не был для вас манипулятором и не использовал ради своей выгоды ваши силы и время. Ну а в целом карта очень хорошая. Вы знаете, вы можете притянуть к себе нужных людей, нужные события. Знаете, вот как по мановению волшебной палочки, как действительно стать волшебником. Но все зависит от того, вот где будет фокус вашего внимания. То есть вы должны максимально сосредоточиться на своих планах и намерениях. Тогда у вас действительно все это притянется, как по волшебству, и все произойдет наилучшим образом. Давайте посмотрим, с кем и с чем связан у нас маг. Ну, смотрите, я действительно вам говорю, что это магия и мистика, это волшебство. Посмотрите, два мага, посмотрите, алхимик, маг. То есть это у нас два старших аркана под номером 1. Это два сильных человека могут быть, или вы свои качества в двойной силе проявите. Ну и магия какая-то у вас случится, какое-то волшебство. Какое-то произойдет совпадение в событиях, что вы поразитесь. Это какая-то встреча с человеком, о котором вы думали. Или вы притянете ситуацию, о которой вы думали, мечтали. Это будет точно осуществление, какой-то блестящий результат. Отлично, дорогие. Давайте смотреть, что стучит, что уже скоро произойдет. Это буквально в течение месяца. У нас здесь 4 жезлов. Это карта семьи. Это карта каких-то достижений, результатов, время отдыха. Может быть, даже отпуска у кого-то. Что можно расслабиться, быть в покое, наслаждаться и, в общем-то, чувствовать радость жизни. Вот ощущать полноту бытия на самом деле, насыщение какое-то успехами, радостью, это гармония, это довольство, это благожелательность, заслуженный успех, возможно, признание. Если это корпоративные интересы, то, конечно, радость по какому-то поводу, может быть, по прибыли. Если говорить про отношения, то здесь счастье, стабильность, благополучие именно в семейной жизни. Тот, кто одинок, вполне возможно, вы будете с близкими, будет повод для радости, у кого-то, может быть, какое-то торжество намечается, у кого-то рождение ребенка. В целом здесь живая, знаете, такая симпатия, вот именно сердечное тепло. У кого-то романтические отношения, начало семейной жизни, что вы семейное новое гнездышко вьете. Ну а в целом для многих из вас это устойчивая фаза, это покупки в дом и, в общем-то, благоухание. Давайте посмотрим, с кем и с чем связано. Императрица, посмотрите, действительно, начало жизни или устойчивая фаза имеющихся отношений – это прибыль. Императрица – это еще и символ. Ну, во-первых, здесь материнский такой инстинкт и аспект дружески настроенной женщины. А кроме этого, это и плодовитость, это и беременность или рождение ребенка. А у кого-то это действительно на самом деле покупки, процветание. Все хорошо. Что-то приходит прямо в жизнь действительно и возрастает. То, чего вы хотели. Давайте посмотрим теперь на пороги. То есть скоро, в течение 2 месяцев это произойдет. У нас здесь 8 кубков. Через 2 месяца вы захотите как бы психологически уйти в себя. Может быть, кто-то и соберется в путь-дорогу. Но в целом карта означает, что будет глобальная перемена и внутренняя, и внешняя. Причем это будет такое желание поменять образ жизни, поменять какие-то устаревшие понятия, представления.
так или иначе у вас будет, знаете, какое состояние? Самоотречение. То есть вы сделаете сознательный такой волевой отказ от того, что вам дорого, от того, что хочется иметь. Вы покоритесь судьбе, будете следовать какому-то принятому своему решению. Может быть, по отношению к кому-то, чему-то будете сохранять какую-то дистанцию. И в связи с этим придется отказаться от каких-то своих предыдущих планов. Ну, так бывает, да. Не всегда мы можем заниматься и делать то, что мы хотим. Давайте посмотрим, с кем и с чем вызвано такое состояние, связано двойка мечей. Ну, смотрите, она может быть состояние связано с тем, что приходится перерабатывать, да, иметь две работы или работа, учеба. Какие-то два вопроса, два направления, которые трудно совместить. Вот у вас будет напряжение через 2 месяца, да. Вот часто в жизни бывает одно сменяется не очень хорошим, да. Ну что, так бывает, вам нужно идти на компромиссы и, может быть, кому-то чему-то уступить. Постарайтесь, конечно, вот от внутреннего напряжения избавиться за счет правильно выстроенной стратегии и принимайте, конечно, решения. Давайте посмотрим теперь, что будет у вас на дороге. Это буквально через 3 месяца, то есть ваше будущее. Двойка кубков. Смотрите, вот у вас карты буквально как-то чередуются, да. Знаете, вот какая-то волна идет, то подъем, то спад. И двойка это может означать, предвещать новую встречу, новое знакомство, свидание, начало романтического такого для вас знака, да, что это встречи, симпатии, сюрпризы, подарки. У тех, у кого отношения, то это знак того, что вы захотите, чтобы отношения у вас, ну, перешли, расцветали, да, перешли на новый виток развития. То есть здесь развитие и прогресс налицо будет. Вы будете совместно решать свои дела, прислушиваться к друг другу, конечно, здесь взаимовыгодный такой у вас партнерский тандем. Ну а у кого-то подписание нового договора контракта. Допустим, если по 8 кубков вы покинули работу, которая вам не нравилась, здесь новая работа. Буквально через 3 месяца вы найдете, кто был в поисках. Вот если вы здесь будете в поисках, да, вы будете действительно иметь новые какие-то знакомства, да, в коллективе. И, в общем-то, здесь все хорошо у нас будет развиваться. Давайте посмотрим, с кем и с чем это связано. Карта колесница, да, действительно, где-то уже в другом месте вы можете себя показать, зарекомендовать. Это смена деятельности. Если вы даже остались на прежней работе, у вас все равно что-то может действительно кардинально измениться. Но ваша задача вот держать все под контролем. Должна быть максимальная собранность и желание управлять своей судьбой. Тогда у вас все контакты, все отношения наладятся. Карта колесницы – это еще транспортное средство, то есть вы на своем или на общественном транспорте куда-то поедете, отправитесь, это явно, что вы будете вдали от дома находиться. И именно там у вас тоже знакомства, контакты какие-то, переговоры могут состояться. Ну что ж, очень все прекрасно. И пришло время посмотреть для вас совет на ближайший период. И у нас здесь 8 мечей. Вот смотрите, это карта ограничений. Какие бы ограничения ни были, не оставайтесь с них, всегда ищите выход. И не входите в состояние жертвы. Да? Не выбирайте такую роль для себя, а наоборот, выходите из такого состояния. Постарайтесь найти выход всегда, и тогда вы добьетесь очень многого. Вот такой совет для вас, дорогие мои. Ну а сейчас, пожалуйста, напишите мне, что вы думаете по поводу этого расклада. Я желаю вам всего лучшего и до новой встречи.